Хайда нельзя и... Я тут игру одну нашел. Ладно, давайте начнем. Не-не-не. Ребят, вы еще не видели, что тут может быть. Сейчас вы увидите. Чипсики что собрал? Вот что тут может быть. Ребята. Это... Как это? Ну, на моем канале не матерись, говно, кусок. Ребята, рано. Да собака, кто не дойдет, то не собираю. Что это за турбоёжик? Ребят, что за ВТФ творится? ВТФ, ребят, это ща было. Я знаю, я ролик записываю. Канал! Ребята, это это хреново. Что это за игра? Смотри, что это за игра. Смотри, сейчас Ё-моё, да, я снимаю. Сейчас чипсы. Не так. Да, это чипсы. Ребята, вот там. тебе что лень, что ли? О, куда нажимать? Спин. Привет, еще я. Наркоманы какие-то. О, вот это. Стоп. Я сейчас предложу. Нет, ты можешь... Возьмите этот алюминий медаль. Это я сказал. Да, это не пиджак где-то. Это ты долбанос. Да я хотя бы не вздыхал в этой игре. Ты вот в эту игру поиграй. Я играл в Нет, ты какого хрена не стоишь? Сейчас на моем канале такие слова не говоришь. Ты что, снимаешь, что ли? Да, вот. Ты долбанос. Где ты еще дикий? А давай иди. Я под себя хочу. Миллион будет просмотров. Миллион. Я еще наркоманская игра. И в скобочках название. Душик. Хрен ли ты? Да что ты мне тут материшься? Иди отсюда, мать. Это не мать, кстати, на самом деле, если честно. Какой? Хрен это не мать. Ты сейчас не хрен сказал. Я не матерюсь. Я только на улице матерюсь. Да здесь что, не улица, что ли? Улица это в 15 тысяч километров. Это наркомания называется, чувак. Я знаю, что это такое. И сама Флэппи Бёрд. Такая MLG наркомания. Ребят! Это блин! Это фигня, ребят! Что это за ВТФ? Это наркомания, ребят, я вам отпущу.
Давай, буквально. Ну, сильно без мотоеды. Ну ты Вова! Это было вам, Тебя расстреляли. Ловил, я добро попался. Я ему бабки даю, чтобы проехать. Я такой, есть, иди, какой-то Это не то, что наркомания, это пипец, что за наркомания. Дай гранцы, Кирилл. Он даже не слушал, видимо. Вот это что боялся. Тоже. Маунтин Дью врезался. Ты не